Серьезно? Ну да. Я хотел ему дал e salvar Ребята говорят, что с самого начала войны они здесь занимались партизанством. И в один прекрасный момент, когда уже русские ушли, они расш... решили перепроверить эту территорию. И по этой дороге ездили, все было нормально, решили поехать по этой и как раз там произошла эта фигня. Двое двухсотых. Один трехсотый. Ну тут постойте, так это далеко не заходите. Сейчас отведем ее, чтобы она отдохнула, потому что она должна работать. 20-30 минут работает, потом чуть-чуть отдохнуть, потому что устает. Я туда аж листы травы. Детектором там ничего не сделаешь, будем их Зона отчуждения, но это вот единственное село, где еще люди есть. И вот это как бы Аппендицит зона отчуждения. Оно ну, пошло вот туда уже никого нету, там уже никого нету, там уже никого нету. Мы ну, как на полуострове таком. Идем. Полежишь, отдохнешь. Поехали. Поехали. Ну, это еще, как говорится, культурные были. Тут вот лавочку они какую-то или что-то такое сделали. А, ну да, Сережа. А. Такое. Вот, еще, еще. Фу, тут уже сыро так сопесится. Тут походу тут целое отделение спало Прожавившие їхні берцы, повикидывані, носки сушаться. Теж ниші якісь це, видать, вони топили печку і туди виходив дим. Да. От, туди, на да. Вон, а це башня.